at your service. Поговорить. Хочу построить док, капитан. Чем быстрее соберу деньги, тем быстрее станут наши корабли. Поможете? Поболтайте со стариком. Ребятам не хватает местечка, чтобы дебоширить и тискать девок. Мне б чуток золотишка, устроил бы почище, чем в Бристоле. И Рома будет хоть залейся, народу понравится. Вы не пожалеете, капитан. Пристукни меня, долговязый Бен, если я вру. Будет минутка для старика. Я человек прямой, капитан. Мне нужны деньги купить лавочку. Поможете? Я ваш должник. А в лавке всегда найдется для вас нужный товар по сходной цене. Добрый капитан заботится о своих людях, так? Ребятки Умпю печальны, что здесь нет дам для увеселения. Я знаю, где их найти, но сперва нужно построить для них дом. Merci, monsieur. Thank you. Thank you. Я тут подумал, капитан, а что, если нам разжечь на берегу костер, а? Ребятам давно пора расслабиться чуток.
На дом до сих пор не похоже. Чего-то все еще не хватает. Что бы добавить для полного счастья? Планы, капитан. Нынче чудный день для грабежа. Есть идеи? Я бы с радостью показал англичанам, что почем. Если мы заберем их золото и пустим на славное дело, я буду рад. Ты становишься валийцем, Аде? А твоя цель? Кит намекал, что в Тулуме ждет неплохая добыча. Правда, это не близко, это на Юкатане, далеко на запад. Ты ему доверяешь? Не знаю. Но в чем ему не откажешь, это в умении разбудить совесть. Мне нужно его видеть, и скоро. Если заодно мы возьмем хороший приз, думаю, команда поймет. Берем курс на Тулум. Спустите все, кроме рота! Ждем приказа, сэр! Давай, тяни! Мы столкнемся! Уходим! Стреляйте по ним цепными! Тащим их! Мы исполним! Марселя! Убрать я
сказал! Фок убрать! Живей! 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 Interloper, raise the alarm! What? We can push.
my sights, clear as day. Слежатенька, сэр, надо заняться! Убавить паруса от бури! Готовьте вильбот, парни! Начинаем! Попал, кэп! А ну-ка! Да! Ха-ха-ха-ха! Получил! Ха-ха-ха! Получил! Как порвал веревку! Я что-то вижу. Вижу! Впереди!
Конец твари! Вот чудище! Браво, капитан! Чтоб каждый парус наполнился ветром!